Привет всем и каждому и добро пожаловать. Сегодня я покажу вам, как шаг за шагом настроить свою учетную запись BitPay с помощью LiveGo, пока вы не получите свой первый платеж. Но прямо перед тем, как я расскажу вам подробности, уже потратьте несколько секунд, чтобы подписаться на канал, если это еще не было сделано. И не забудьте включить звуковой сигнал, чтобы получать уведомления о предстоящих видео. Как только это будет сделано, давай встретимся сразу после этого, чтобы продолжить. Прежде чем я начну и покажу вам все это на практике, я все же хотел бы уделить немного времени, чтобы дать вам некоторые пояснения. Идея этого видео пришла ко мне из-за того, что я получил много комментариев от пользователей интернета, которые жаловались на то, что им было трудно для них настроить учетную запись BIP и получать свою комиссию. Вот почему я решил снять это видео. Конечно, мне пришлось использовать учетную запись одного из моих рефералов, чтобы я мог показать вам это шаг за шагом. Небольшие уточнения, которые я хотел бы сделать, заключаются в том, что, во-первых, чтобы получить электронное письмо с приглашением LiveGood для настройки BitPay, вам уже нужно было бы нанять на работу хотя бы одного из моих рефералов. Минус один человек. Должен быть какой-то отложенный платеж. Когда у вас будет отложенный платеж, вы получите электронное письмо с приглашением. Помните, что все равно нужно было бы уже добавить свой адрес электронной почты в указанное место. Мы, кстати, сейчас его увидим. Вы добавляете свой адрес электронной почты, вы сохраняете его, но вы не сразу получаете ссылку. Вы получите ссылку за 2-3 дня до того, как комиссия будет переведена на ваш счет. Вот почему некоторые люди думают, что либо они поступили неправильно, либо не получили электронное письмо. Но на самом деле электронное письмо приходит, когда у вас уже есть ожидающие платежи за 2-3 дня до даты перевода средств. Во-вторых, когда вы собираетесь настроить свою учетную запись BIP, ее нужно будет проверить. И чтобы это проверить, вам понадобится либо паспорт, либо водительские права, либо вид на жительство, либо даже национальное удостоверение личности. Уловка, чтобы у вас не было проблем, потому что у многих людей были трудности на этом уровне, но на самом деле это очень легко, как только вы поймете, что именно нужно делать. Когда у вас есть один из этих документов, будь то паспорт или удостоверение личности, убедитесь, что вы выбрали, или воспользуйтесь мобильным телефоном, который снимает достаточно четко. Я рекомендую вам мобильный телефон с разрешением не менее 48 мегапикселей, чтобы вы могли делать свои фотографии, потому что там он покажет все детали. И BitPay, насколько мне известно, не принимает отсканированные фотографии или фотокопированные фотографии. Так что вам действительно нужно сфотографировать свое удостоверение личности с помощью телефона. И это должно быть в освещенном месте, где нет тени, или чтобы надписи на вашем удостоверении личности были нечеткими. Убедитесь, что вы действительно сделали достаточно четкую фотографию своего удостоверения личности со всеми хорошо видимыми элементами. И особенно 4 края вашего удостоверения личности. Ваше видимое удостоверение личности. После того, как вы это сделаете, сохраните изображение на своем компьютере или мобильном телефоне, если это с мобильного телефона, что вы сейчас проверяете. И когда придет время, вы просто раздадите фотографии. Точно так же, когда вас попросят сделать селфи, убедитесь, что вы выбрали в качестве метода селфи свой мобильный телефон. Там вы получите довольно четкое изображение, потому что если, например, вы делаете это на ПК, все, что вам нужно сделать, это просто щелкнуть значок кнопка селфи и запустится веб-камера вашего ПК. И мы прекрасно знаем, что качество изображения с веб-камеры это не так уж и много. По этой причине лучше использовать свой мобильный телефон для продолжения проверки, потому что мобильный телефон будет снимать довольно четко. И как я вам уже сказал, потрудитесь иметь мобильный, который позволяет вам снимать. Нужно как минимум 48 мегапикселей камеры, чтобы выполнить этот шаг.
Как только вы поймете все эти предпосылки и уловки, все остальное утечет как вода. Лично я сделал это за один присест, вопреки тому, что большинство моих интернет-пользователей говорили мне, как это сложно. Но я справился с этим за один присест. Так что тогда, без лишних слов, я перейду к сути дела, включу свой компьютер и покажу вам все это на практике. Ну что же, как только вы окажетесь на своей панели инструментов, вы просто перейдете в меню слева и нажмете «Мои выигрыши». Вот и мы нажмем «Мои выигрыши». И как только вы нажмете «Мои выигрыши», вас заинтересует эта страница, и вы перейдете на «Мои выигрыши». Смотрите кнопку «Выбрать способ оплаты». Вы нажмете «Выбрать способ оплаты», там вы увидите, что есть два варианта. Когда вы выбираете страну Камерун, есть первый вариант по IP-Out и есть второй вариант по BitPay. Так что все, что вам нужно сделать, это ввести свой адрес электронной почты в поле прямо здесь. Как только вы введете свой адрес электронной почты, вы нажмете «Сохранить». Как я уже говорил вам во введении, как только вы получите ожидающий платеж, за 2-3 дня до этого перевод счетов, вы получите свое приглашение. И как видите, я уже получил свое приглашение, поэтому мы собираемся действовать быстро, и мы собираемся нажать на ссылку приглашения, отправленную Ливега, чтобы настроить BitPay. Мы нажимаем на кнопку «Начать», и автоматически это откроет для нас платформу BitPay. Предлагаю настроить учетную запись. Ну, для тех, у кого еще нет учетной записи BitPay, мы собираемся пригласить вас создать свою учетную запись BitPay. Но у меня моя учетная запись уже была создана заранее, но она еще не была подтверждена. Так что я просто введу информацию и нажму «Отправить». Ты, поскольку учетная запись еще не создана, ты просто ведешь свой адрес электронной почты и установишь пароль. Так что там я веду двухфакторный проверочный код как отправленный, так что я получил его на мобильный. Как только мы его ведем, мы нажимаем «Отправить», и как только ваша учетная запись будет создана, вы автоматически перейдете, даже для тех, у кого еще не было создано. Вы попадете на эту страницу, которая является страницей конфигурации. Так вот, на этом этапе мы проверяем учетную запись. Итак, мы собираемся нажать синюю кнопку, чтобы подтвердить учетную запись. Вот и все. Так что мы начнем процедуру проверки, нажмем кнопку «Продолжить», и там нас попросят согласиться с условиями конфиденциальности, политикой конфиденциальности. Мы собираемся нажать «Принять», и теперь вы выберете документ, который у вас есть, то есть тот, с которым вы хотите идентифицировать себя. Итак, у вас есть вид на жительство, у вас есть национальное удостоверение личности, паспорт, водительские права. Я выберу водительские права. Там мы выберем страну нашего происхождения, и мы нажмем синюю кнопку, чтобы продолжить, и это на этом уровне, как я вам уже говорил. Как только вы сделаете несколько отличных снимков на свой мобильный телефон, вы сохраните это на своем компьютере. Ты нажимаешь на нижнюю кнопку там, и ты собираешься пойти и выбрать место, где ты хранил фотографии своих водительских прав. Вот и все. Ты собираешься выбрать фотографии. Фотографии — это лицевая сторона, так как ты выбрал водительские права, поэтому они двусторонние. Ты выбираешь лицевую фотографию, мы ждем, пока она подтвердится. Затем ты идешь и выбираешь обратную сторону, нажимаешь ту же кнопку, на этот раз выбираешь обратную сторону своей фотографии и нажимаешь «Далее». Вот и все, мы немного подождем. Теперь пора сделать селфи. Именно на этом этапе, как я вам уже говорил, вам придется закончить это на мобильном телефоне. Мы собираемся нажать «Активировать камеру», и на маленьком экране, который откроется, появится сообщение, спрашивающее вас, хотите ли вы продолжить на мобильном телефоне. Вам просто нужно нажать на это сообщение там, и вы пройдете процедуру прямо на своем мобильном телефоне. Все довольно просто. Как только все закончится, ты достигнешь этого уровня. Хитрость здесь, как вы видите, заключается в имени и фамилии. Особенно не ставьте ничего на уровень среднего имени. Укажите свое имя слева и фамилию справа, при необходимости укажите номер своего удостоверения личности и нажмите «Далее». Там мы снова нажмем «Далее» и мы подтвердим. И теперь все, что осталось сделать, это дождаться завершения проверки. Как только она будет завершена, мы получим электронное письмо, которое мы также проверим. Так что все готово, мы получили электронное письмо от BitPay,
подтверждающее нам, что проверка завершена и прошла успешно. Все, что нам теперь нужно сделать, это нажать «Перейти» на панели инструментов, то есть на панели инструментов BIP. Теперь цель здесь настроить биткоин-адрес, или в зависимости от того, какая у вас криптовалюта, вы настроите свой адрес получения ваших криптовалют. Это то, что мы собираемся сделать сейчас, когда учетная запись подтверждена. Тогда мы нажмем кнопку «Настройка», которая находится прямо здесь, и мы нажмем синюю кнопку, чтобы настроить адрес. Так что там вы выберете название своего кошелька в соответствии с тем, который у вас, конечно, есть. Если его нет в списке, вы возьмете ордер и прямо там на name вы ведете название своего кошелька. Я в моем случае использую Binance, поэтому я выберу Binance и криптовалюту, которую я хотел бы получить. Это биткоин. Я собираюсь также, выберите биткоин. Теперь, что касается адреса, просто зайдите в свой кошелек Binance. Вы собираетесь выбрать депозит, который вы хотите внести криптовалюту. Вот и все. Это для тех, кто использует Binance. Вы обязательно должны знать, как там обстоят дела с получением криптовалют. Мы собираемся нажать «Депозит» или «Получение криптовалют», и там мы выберем криптовалюту, которую мы хотим получить, как мы указали на бит. Мы собираемся поставить BTC на биткоин, и мы выберем сеть. Я советую вам выбрать сеть по умолчанию для биткоинов, которая всегда является биткоинами, то есть BTC, и мы предоставим вам адрес. Вот в чем суть этого адреса здесь. Это ваш кошелек, который предоставляет вам адрес, так что это не проблема. Вам просто нужно нажать «Копировать», и вы вернетесь в BitPay и вставите адрес. Будьте очень осторожны, когда вставляете свой адрес. Всегда будьте уверены, что он совпадает с тем, который вы скопировали, потому что в какой-то момент происходит процесс, в результате которого адрес может измениться. Так что всегда будьте уверены, что адрес один и тот же, что первые 3 буквы и последние 3 буквы совпадают правильно. Как только это будет проверено, вы нажмете синюю кнопку и получите подтверждение. Как только ваша учетная запись BitPay будет подтверждена, они автоматически отправят в LiveGoat уведомление о том, что теперь ваша учетная запись BitPay доступна и готова к приему платежей. Чтобы увидеть это, вам просто нужно еще раз зайти в «Мои заработки» или «Мои заработки для тех, кто использует французскую версию». Вы заходите в «Мои заработки», и вы собираетесь перейти к «Выбрать основной вариант КРП», и в самом низу вы увидите это сообщение. Поздравляю, вы были одобрены для оплаты BitPay. Вот и все. Как только вы получите это сообщение, знайте, что теперь ваша учетная запись BitPay доступна для получения ваших платежей Livego. И каждый раз, когда вам будут делать переводы, поэтому каждый раз, когда вы будете зарабатывать свои бонусы Livego, они будут выплачиваться автоматически. Как вы можете видеть там, сейчас я пользуюсь учетной записью одной из моих дочерей, и я благодарю ее за то, что она предоставила мне доступ в рамках этого видео. Так, это комиссионные, которые он должен был заработать за март. Как вы можете видеть, эти комиссионные действительно были выплачены. Теперь, когда комиссионные выплачены, все, что вам нужно сделать, это просто залезть в свой кошелек, чтобы проверить это. И если мы перейдем на Binance, то до того, как мы перейдем на Binance, вам уже нужно будет увидеть запись об этом на BitPay. Прямо там, вот и все. Как вы можете видеть, перевод был совершен точно вчера. Да, вчера вечером был совершен перевод, и вы можете увидеть комиссионные. И давайте вспомним, что Lego BitPay фактически отсекает 1% комиссионных за отправку вашего выигрыша. Поэтому каждый раз, когда банк будет переводить ваш выигрыш, банк будет отсекать 1% комиссионных. Вот и все. Так что с BitPay преимущество в том, что когда BitPay получает ваш платеж, вам даже не нужно заходить в BitPay, чтобы авторизовать что-либо, поэтому как только они отправят ваш платеж, они переведут его на указанный вами адрес, который вы настроили раньше, как мы видели ранее. Так что они собираются напрямую перевести его на адрес, который вы указали, и этот адрес был ничем иным, как биткоин-адресом платформы Binance. И как вы можете видеть, у нас есть уведомление о том, что мы действительно получили депозит.
Нажав на уведомление, мы можем увидеть полученный депозит. Вот оно загружается. Как вы можете видеть, действительно был внесен депозит вчера в 22 часа 30 минут 6 апреля 2023. И сумма такова 0,0063. 66 биткоинов. Так вот, в каком смысле это стоимость суммы, которую вы получили, это валюта, которая является биткоинами. Это показывает, что все работает. Так что Битп работает, и у него хорошие отношения с Livego. Отныне все ваши комиссионные будут поступать непосредственно на ваш электронный кошелек на Binance. Я еще раз хочу поблагодарить мою дочернюю компанию, которая действительно доверяла мне и предоставила мне доступ, чтобы я мог снять это видео. Это знаменует собой конец этого видео, и я надеюсь, что оно поможет вам лучше настроить свою учетную запись Bit и пройти эту проверку, чтобы наконец получить свои комиссионные. Если вам понравилось это видео, как это принято, пожалуйста, поделитесь им по максимуму и не забудьте сообщить нам, оставьте маленький синий большой палец, чтобы засвидетельствовать вашу поддержку. Я желаю тебе больших успехов в твоей жизни, и давайте очень скоро встретимся в новом видео.